Розсили, намагаючись відігнати думки про можливу відмову, за леждунками не знаходить собі місця надя. Підглядую дірочку. Цілий день мандраж. Вот. Страшно цілий день. Сцена видно. А там видно? на журі. Уровень тут сумасшедший вокаліста. Сіжу сьогодні в холі і слюшу, як вони поють. І, і, і страшно і круто. Безусловно, значимо, попасть в цей проект. Это реальные возможности для реальных людей. Я актриса. <laughs> Работаю в театре. Мне очень нравится театр. Раньше я не могла вообще э, разграничить для себя, что мне важнее — театр или пение, музыка. Есть у меня такая, как сказать, э, оценка внутри меня, то есть вот э, мурашки. Когда я что-то делаю, когда у меня вот появляются вот эти мурашки, это значит, что я на верном пути. В театре у меня было такое, ну там раз, может быть, а когда я пою, у меня это чаще. Хочется это чувствовать, это круто. Хочется петь. В принципе, мечтать-то можно о многом. Можно мечтать, э, там, быть суперзвездой, лежа на диване, ничего для этого не делать. Это возможность, которую вот нельзя пропускать просто, когда она, тем более, есть рядом. Самая красивая сегодня. Боже, какая красивая она. Она красивая. Субтитры Jag. Я может попросить автограф. Спасибо. <соединяющие> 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 Мощь! Простите, да, извините. Как тебя зовут? Надя меня зовут. Будем знакомиться. Надя, добро пожаловать ко мне в команду. Ура, какая голосина! <соединяющие> Спасибо большое. Откуда ты, Надя? Я из города Днепропетровска. Днепропетровск. Замечательный город. Я э, рад, что никто не повернулся кроме меня в данном случае, потому что э, я не хочу тебя ни с кем делить, э, и этот голос Сережа, это а такие ты должен. Парти... Ты будешь должен. Хорошо, договорились. Я могу сказать, что с твоим голосом самые лучшие песни э, вокальный соул, они все твои. Селиндион нервно курит в сторонке, если она курит. Ну, а если серьезно говорить, правда, мне очень понравилось. И я ждал этих высоких нот, для того, чтобы понять, есть ли там вот эта вот опора, упругость. И есть ли вот этот смык, это небо. А, вот это вот. И оно есть. И, и прям вот хорошо. А, -а, -а, а, я рад. Спасибо <годно> большое. Ну, я дополню... Э Действительно, ты очень красиво пел, очень эмоционально. Что ж ты не повернулась? Ну, мне показалось, немножечко там вибрато на верхах, немножко низило, там вот были моменты. И, возможно, это помешало мне повернуться. Я хочу сказать, что, ну, ну по-первых, вы чудово выглядите, это правда. Ну... Дякую. По-друге, вы, справді заспевали очень сильно, и вы прекрасно владеете голосом, але. От Чому я не повернувся? Як на мене, ви трохи переграли. Знаєте, ну от ви Ви хотіли показати все і зразу, були різні емоції, така я ще так вмію, а так вмію. А дивіться, я не знаю, хто там що зліла чим прості, і як показує. Мене, чесно кажучи, я, не, я так не вмію дивитися в ту сторону. От, Якщо, там, якщо, а когда, если не сейчас? якщо, якщо вам буде цікаво а, поговорити. Поговорити про э, Говорити, те, як буде можна мной, не... в моїй команді. Про те, як можна буде. Вже буде цікаво з сіль... Сергієм. Якщо вам буде цікаво поговорити про те, як можна грати і не перегравати, то я готовий вам допомогти незалежно від того в чиїй ви команді. Дякую. Uh, спасибо огромное. Діло в тому, що перед вами стоит дипломированный актер театра кіно. Поэтому як грати, я вам теж объясню. Ой, вот эти сезоны, все мерятся дипломами, эти хлопчики. не любят мерятся дипломами. Спасибо вам большое. Действительно, вы замечательно э, спели. Я вас поздравляю, что в вашей жизни появился такой... Джигит. Сергей. Вы были на одной волне, и это самое, наверное, главное, между э, э, педагогом и ученицей. Ура! Спасибо! Спасибо! Большое. Спасибо. Я вас обниму. Добро пожаловать на «Голос Краины». Дидько, я еще раз хочу поцеловать. Лазарев, мало на Он ни с кем вас не хочет делать. А человек? Ой, Лазарев, напевно, не знает про человека. А это его проблемы, нехай. Нехай. Счастливо вам. Счастлива. Прям меня калашматило. Особенно, когда я повернулся, все, я прям понял, что оно то самое. Ни на секунду не пожалел. Этот голос надо показывать. Это надо прям в следующей неделе. Весняное солнце не на жарк распалит сердца наставники. Ноги у вас, конечно, знаете, говорят, от ушей. Хочется очароваться, вот прям до конца влюбиться. Тут можно и голос найти на нашем шоу, у человека, девчонка. За это можно все отдать, и до того я в это верю. Зерковый бум. На сцене «Голос Украины». Правда, это ваша песня, это «Бумбокс»? Привет, а мы знаем. Элвис жив. Що змусило одного з учасників ховати своє обличчя? Боже, це там покажіть нам та чи повернеться Святослав Вакарчук у тренерське Та не будуть адрес рвати душу.